А сейчас что там делают, расскажи. Посмотри, что там делают. Вон на дороге, где авария вчера была. Где авария, вон там, смотри, на трассе. Теперь ремонт делают, да? Чинят дорогу. Ремонт. Чтобы было все целое, да? Смотри, там везут новые машины. Видишь? Как эвакуатор, но очень большой грузовик, который везет 6 аж машин.